Я хочу сейчас, пользуясь случаем, обратиться э, от Рошенко Вячеславу. Просто лишь как э, гражданину... Владислав Анатольевичу. Владислав. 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 Можно Владиславу? Да, Просто лишь как гражданину города. Да? Не э, и обратиться как гражданка, сидячка Валентина. Не как председатель комитета экологии при... Э, Громадская радио ОДА, где находятся более 85 громадских организаций. Это сила, это не количество депутатского корпуса Горсовета. Не как председатель организации «Новые перспективы Яливщины», которая внесла свой вклад в это движение, а просто как гражданка города. Пользуясь случаем, обратиться к вам и сказать свою позицию, что это прецедент, Раз э, такое отношение началось уже э, месяц назад, когда принято решение э, обал э, радаю, и начинается еще месяца не прошло уже дележка э, э, деление этих земель, значит это прецедент. Я выражаю недоверие, э, я обращаюсь к вам э, э, принять какие-то меры. Недоверие к кому? Недоверие, конечно же, к исполнительной власти горсовета. Да. Прежде всего. Поддерживаем. Прежде всего. Поддерживаем. Это прецедент, и в такое время, когда социальная нестабильность, я считаю, эти люди ну, просто преступники. Потому что они, наоборот, не общество громаду и громаду успокаивают и стараются ввести в русло какой-то мирной жизни. Да? А они, наоборот, делают прецедент для того, чтобы громада бушевала, чтобы до сих пор была нестабильность. Поэтому, пользуясь случаем, я обращаюсь к людям неравнодушным и к журналистам, потому что я знаю вас уже давно. И вы всегда освещали объективно все эти вопросы. Еще раз всем спасибо. Я думаю, мы победим.